Добрый день! Если у вас появился звук гудящий сзади, ну, если он идет еще к тому же от колеса, то 90% это виноват подшипник задней ступицы. Сейчас у меня здесь лежат подшипники на Volkswagen Golf, Golf 2, Golf 3, Passat также не идут, на Audi 80. Вот такая ступица на них стоит. Это при своих объемах. Такая немножко отличаются другие объемы, но это все есть в наличии. Китайскую ступицу можно запросто ставить, ничего страшного в этом нет. Самое главное — это подшипники. Подшипнички нужно брать хорошие. В данном случае Кронер, очень хороший бренд, качественный. Проверяйте, чтобы на самих подшипниках были четко, классно написаны названия бренда. На всех должно быть в подшипниках так выбито. Подшипники надежные, их можно устанавливать запросто для себя. И к тому же еще немаловажно это при установке именно их регулировка. Регулировка затяжки самого подшипника. Она делается определенным образом. Не перетянута должна быть, не должно быть люфтов. То есть мастер должен убрать вам люфт на колесе. И после этого, проездив буквально там 1-2 дня, вам нужно вернуться опять к мастеру. Это нужно заранее договориться с мастером, потому что зачастую мастера на СТО этого не говорят, потому что это дополнительная работа, дополнительное время, за которое им уже оплатили, но они делать ее не хотят. Вам нужно вернуться назад на СТО и его подрегулировать, чтобы убрать люфт. И тогда они будут ходить очень хорошо. Следите за смазкой. Слишком много смазки — тоже плохо. Мало смазки — будет плохо смазываться. Ступица задняя морковка, так называемая в простонародье. Китайского производства. Конечно, совсем убитые морковки не тоже плохо ходят, потому что сырец, металл. Но еще зачастую бывает такое, что вот эти конусы диаметры, они не соответствуют диаметрам в подшипниках, поэтому нужно замерять, желательно самостоятельно, смотреть, чтобы они соответствовали. Они не должны болтаться, должны одеваться очень и очень туго, довольно-таки очень плотно должны садиться. А так, ездите с удовольствием. Если кому-то что-то приглянулось, что-то необходимо заменить, лучше ездить на хорошей машине, полностью починенной. И если даже у нее большой срок эксплуатации, то это не значит, что она должна быть убитая и ушатанная. Поэтому звоните, пишите, если кому приглянулось. Есть номер WhatsApp на экране. Я нахожусь в Алматы. Могу отправить Яндексом, если по городу. Если межгород, могу отправить либо Казпочтой, либо могу отправить с ДЭКом, ну или автобусами. Всего хорошего, до свидания. Следите за своими машинами.